Друзья, всем привет! Приехал сегодня на Имгаду на речку попробовать половить налима. Время сейчас без 29, 13 февраля. Глубина где-то метра два. Из наживки у меня гальян только, больше ничего не стал брать. Попробуем, посмотрим, что получится. В ноябре здесь неплохо ловилось. То есть буквально за 2,5-3 часа я здесь 8 налимов поймал. Размер, конечно, у них не сказать, что большой. Где-то грамм от 300 до 700. Ну, и плюс мелочь еще тоже проскальзывала, скажем так. Со свечкой первый раз рыбачу. Говорят, вроде как налим неплохо должен реагировать на свечу. Ну, посмотрим. Посижу со свечкой, потом попробую без нее. Пока что не было ни одной поклевки, сижу уже минут, наверное, 20. Рановато, конечно, надо в марте пробовать. Смотрим, будет он, ходит он сейчас или нет по своим старым тропам. Погода вроде устаканилась. Днем был ветер, довольно-таки сильный. Сейчас вроде тихо, относительно тепло. Уже водичка закипела. Дно здесь каменистое, течение слабое. Недалеко есть яма. Нахожусь, можно сказать, в черте города. Буквально чуть-чуть отъехал. В общем, друзья, прошло уже минут, наверное, 20. Поклевок пока нету. Тишина вообще полнейшая. Хорошему, конечно, надо было поставить жерлицы и уже по ним определять, ходит он или не ходит, и если ходит, то в каком месте. Но приехал я сегодня поздновато, 8 вечера, пока расположился. Решил жерлицы не ставить. Да и лед, честно говоря, толстоватый. Уже около 1,5 метров. Метр 30 где-то, метр 40, наверное. Тяжеловато бурить его. В следующий раз, наверное, все-таки поставлю я жерлицы. Пораньше приеду. Если свечки не клюет.
Возможно, и без нее клевать не будет. Ну, посмотрим. Так, проверим наживку. Наживка здесь. Ну что ж, будем пробовать без свечки. Полнейшая темнота. Так вот, первая поклевочка, небольшой налим. Кое-как. Тихо, тихо. Заглотил, конечно, по самое не хочу. Успел заглотить. Ух ты. Такой вот налим. Небольшой. Не знаю, видно, не видно. С освещением у меня сегодня тоже проблемы. Не взял фонарик, забыл в гараже. Такой вот небольшой налимчик, грамм, может 200-300. Не, грамм 300, наверное. Время сейчас 24 минуты 10-го. На пескаря, кстати, почему-то в прошлый раз, по крайней мере, да и по лету клевало как-то поудачнее. Но, к сожалению, пескаря у меня нету. Так что будем ловить на гальяна. Будем пробовать дальше. Время уже без 20:12. Поклевок пока что больше не было. Плоховато, конечно, клюет сегодня. Буду закругляться помаленьку, собираться. В следующий раз, думаю, поеду уже где-то, наверное, в начале марта. Поклевок ни со свечкой не было, ни одной вообще поклевки не было со свечкой. В полной темноте вот получается одна поклевка реализованная, и вторую не удалось реализовать. Была поклевка, но, к сожалению, стащил. В общем, всем спасибо за просмотры. Всем пока.